Я Ольга Штернер, заведующая терапевтическим отделением Центра косметологии и пластической хирургии имени Нудельмана, врач-невролог, сомнолог. Меня зовут Галина Леонтьева, я врач-сомнолог, диетолог и терапевт. Меня зовут Бревнова Александра, я врач-сомнолог, эндокринолог, андролог. Мы открываем в клинике направления по диагностике и лечению нарушений сна. Наша команда использует индивидуальный подход при лечении каждого пациента, а наличие специалистов разных направлений позволяет учитывать все особенности здоровья и подобрать максимально эффективное лечение. У нас вы можете пройти диагностику нарушений сна на современном аппарате WatchPad, который позволяет максимально достоверно и комфортно выявить причину проблем со сном. Также мы занимаемся подбором СИПАП-терапии для пациентов, страдающих обструктивным апноэ сна, в том числе в условиях стационара под наблюдением медицинского персонала. Для пациентов, страдающих хронической бессонницей, проводим когнитивно-поведенческую терапию, а также помогаем избавиться от зависимости снотворных препаратов.